Каждый человек в определенном возрасте сталкивается с особым эмоциональным состоянием, когда смысл существования вызывает вопросы и неудовлетворенность. Внезапно на душе начинают скрести кошки, и все вокруг видится в мрачном свете, но что самое главное, без веских на то причин. Врач-психотерапевт Айна Громова рассказала MaryHLeary.ru о главных кризисных периодах человеческой жизни, и о том, как они проживаются. В такие моменты человек глобально задумывается над смыслом бытия, задаваясь вопросом, ради чего он живет. Происходит переоценка опыта, предпринимается попытка понять, какими достижениями можно гордиться, а какие усилия были напрасны и привели к разочарованию. Так или иначе, любые кризисные этапы жизни подразумевают экзистенциальные переживания и глубокие размышления, говорит Айна Громова. Их совокупность определяет этот период. Некоторым образом человек запрограммирован на подобные фазы в своей жизни, они не минуют ни одну личность, начиная с детского возраста и заканчивая пожилым. Какие основные кризисные жизненные периоды выделяют психологи? Кризис детского возраста, 3-7 лет. В этом возрасте у ребенка формируется самооценка и отношение к миру и окружающим. Маленький человек пытается понять, безопасен мир или враждебен. Кроме того, он впервые понимает, что его жизнь имеет завершение. Впрочем, понятие смерти для детского сознания еще не сильно ранимо. Маленькому человеку она, скорее, видится чем-то далеким и нереальным, но так или иначе, это вызывает у него первые серьезные переживания. Ребенок начинает интересоваться этой темой и задавать вопросы родителям, которые прилагают все усилия, чтобы переключить внимание своего чада на что-нибудь приятное, новые игрушки, путешествия, игры и занятия. Таким образом, малыш быстро забывает о своих волнениях, благополучно преодолевая первую кризисную ступень. Переходный возраст. 15-18 лет, он совпадает с периодом окончания школы. Переживания связаны с поиском своего места в жизни и выбором профессии. Редкий человек в этом возрасте понимает свое предназначение. Как правило, большинство стремлений подростка основываются на смутных симпатиях и неясных предпочтениях. Скорее, на этом этапе выбор определяет мечты о том образе жизни и возможностях, которые даст та или иная специальность. Это приводит к неуверенности в себе и постоянному внутреннему напряжению из-за боязни не оправдать родительских ожиданий. В большинстве случаев, именно родители определяют направление, в котором их чадо будет грызть гранит науки и обучаться будущей профессии. Их авторитет и влияние еще очень значимы для юношей и девушек. Дальше они с головой уходят в беззаботную студенческую круговерть и первые любовные треволнения, благополучно забывая о собственных переживаниях этого времени.
Кризис среднего возраста, 35-45 лет, этот период у каждого проходит индивидуально, начинаясь у кого-то раньше, у кого-то позже. Чем больше развит и умен человек и выше его способность анализировать происходящее, тем жестче у него кризис. Люди остро переживают одиночество, либо в семье, либо вне ее, в зависимости от ситуации. Происходит переоценка всей жизни, ставится под сомнение достижения, меняются жизненные приоритеты и внутренние ценности. Особенно это касается тех, кто к этому возрасту создал прочную материальную базу. Очень тяжело в этой фазе приходится женщине. Ей остро не хватает тех ярких эмоций в отношениях с мужем, какими они были в самом начале их союза. Супруг для нее теперь больше друг и брат, нежели трепетный любовник, хотя ей хочется снова испытать прежнюю страсть и влюбленность. Представительницы прекрасного пола ощущают, как уходит молодость, и это горькое открытие дает толчок к переживаниям. Другой вариант – женщина, у которой не все благополучно. Например, неполная семья без мужа, или отсутствие детей, или профессиональная нереализованность. Меньше всего переживания в этот период у людей с низким статусом и незавидным материальным положением. Человеку, занятому проблемой выживания и удовлетворения базовых потребностей, не до психологических кризисов. Для успешных мужчин и женщин этот этап эмоционально непрост и сопряжен с началом психосоматических заболеваний. Именно в этом возрасте многие кардинально меняют профессию, переквалифицируясь, порой, в совершенно новые сферы деятельности. Некоторые разводятся и снова создают семью, наслаждаясь обновленными чувствами. Кто-то заводит интрижку на стороне, растворяясь в страстях и пылких романах. Немало людей уходит в религию, спасаясь в вере от разочарований. Кто-то увлекается новым хобби или становится адептом здорового образа жизни. Все это помогает взбодриться и встряхнуть свой жизненный тонус. Каждый по-своему выходит из этого неблагоприятного этапа. Кризис пенсионного возраста, 55-65 лет, острые переживания в этот период вызваны осознанием, что основная жизнь прошла, и впереди осталось не так много. К тому же, человек этих лет физически чувствует себя хуже, чем раньше, имея определенный багаж заболеваний. Труднее всего приходится тем, для кого работа была значимой частью жизни. Люди этого возраста вынуждены уступать более прытким молодым конкурентам, которые отвоевывают свои места под солнцем, пытаясь занять позиции старших коллег. Даже если нет желания уйти на пенсию, наступает вынужденная пора оставить профессиональные обязанности.
реже звонит телефон, меньше общения с друзьями, изредка навещают дети. На фоне всего этого возникает ощущение одиночества и ненужности. Подобный кризис нередко сопровождается сосудистыми катастрофами, инсультами и инфарктами. Человек оказывается не готов к данному этапу жизни. Поэтому психологи заранее предупреждают, о старости нужно думать заранее, осваивая занятия по душе, которые поддержат и отвлекут в сложный кризисный момент. Рыбалка, охота, дача, новые страны или увлечения, а также дети и внуки помогут преодолеть этот непростой рубеж. Айна Громова, врач-психотерапевт, психиатр. Фото: Гетто и Магас.